может мне свой плейзик поиграть. Да не, 0 актива, хотя много визитов. Опа, чё? Нашел. Пахлава медовая. Ой, это всем привет. Да, всем привет. Как ваши дела? Давно видео не было для меня. Это много, да, для меня. Оп, создаем. Ребята, я в этом профи, я в эти игры уже играл. Переживите. Шо, как? Мне по-вашему взять это долбаное золото? Как? Я не могу. Как мне его взять? Просто бомбит сильно немножко просто. Бомбит сильно немножко просто. Гениально. Мои мысли самые гениальные, ребята. Гениальней быть не может. То есть вы понимаете, что гениальной не может быть моих мыслей ничего ровно. Так. Оп, оп, оп. А что тут есть контр-лок? Shift-лок. Бомбардиру. Лок. От первого лица здесь вообще обалденно играть. Уголь. Идем. Я добыл уголь. Булька, булька, бара, булька. Ладно, простите. Бобр, бобр, бобр. Бин, бобр, бобр, бобр. Человек-бобер. Сильнейший герой из всех. Сильнее, чем Бог. Сильнее, чем поле, которым мы будем делить. Так, вот это берем. Сейчас мы будем выживать. Здесь 1000 миллионов, секстиллионов, миллиардов, абариллионов лет. То есть дней. Больше года будем тут выживать. Ну, короче, мы самые гениальные люди. Потому что... Просто потому мы гениальные люди. Потому что мы не смотрим Брейнрот. Вот почему мы гениальные люди. И чё? Отличный топор, я бы даже сказал. А тут есть, кроме хора, я буду таскать мясо и открывать. Не. Ты бы мне лучше рюкзак дал. Нормальный. И кроличью лапу. Передачу. На. Не попал. Он по мне, а я по нему. Оп. За природу. Я тебя убить должен был, но ты не убиваешься почему-то. Почему ты такой сильный? ПЖ, не надо, дядя. Нет, не надо. Я не хочу умирать в начале. Это было бы хорошее начало, конечно. Шучу. А не хочу просто так умирать. Блин, а чё нигде этой кроличьей ноги нету? А, еще при этом вывалилось. Спасите. Поем. Ёк, макарёк. Что творится? Мне нужен фонарик. Ночь приближается, а мы пацана и не нашли. Боже, мы просто отличные детективы, просто лучшие в городе, во вселенной даже. Шерлок Холмс курит где-то в сторонке. Вы как хотите, я наверх пошел. Я буду исследовать. Исследователь 5000 Pro Max. Покупайте это захочете. Потому что я не было выходных, понятно. Сколько-то металлолома, а нужно что-то будет? Ой, сундучку. Я укр. Я укр. Нормально. Ой. Ай, ногу подвернул и сломал. Сюда иди, сюда. Давай.
Нападай! Я вижу, ты же можешь! Но в конце концов выиграть ты не сможешь! И с собой попыток ты устанешь! Но ты сейчас все время умираешь! О! Нормально. Зачем мне быть ночью в лагере, когда можно лут искать и никому не давай нормально, спокойно жить? Фонарик. Ладно, нормально. Бульк. Что ты? Давай, что нападаешь на меня? Давай. Раз нападаешь, такой умный, нападай, продолжай, давай. Что-то они все хилые какие-то. Явно каждый удар не ели. Но пугать умеете вы мастерски. И как это тоже. Опа, это что у нас? Ну это волк. Всем понятно. Опа, патроны. Так, что сегодня надвигается ночью? Ничего, торговец смеха всего лишь. Торговец смеха, точно. Ребята, вы почему вы мне не напомнили то, что мне надо? Да у тебя он палку построил. Почему вы мне не напомнили убить кролика? Вот ты, ё-моё, теперь беги, ищи. Ого, кролики. Ого, кроликов. На. Нету. На. Ну, ты умрешь? О, все. Бывать умеем мастерски тебя убить готовы мы. О. Алло. Ну, спасибо. А ты мне что за это дашь? Хороший мешок. А то задолбал себе бегать обычно. Ребят, я ничего не ел, если честно. Никогда в этой игре ничего, ни в каком разе не ел. Все своим напарникам отдавал. Даже то, что я сам добывал, своим напарникам отдаю. Все верим дружно, а то чик-чик. На. Ё-моё, тут шкуры волка нету. А где мне шкуру волка взять? Где мне? Давай мясо и металлы. Нам это надо. Тебе не надо. Это мне надо. Я поставлю их, и ты сядешь на Не, ну тут должна быть винтовка и патроны. И еще револьвер. Или револьвер. Потому что, рядом тут патроны на винтовку. Бро, у меня уже есть хороший топор. Да чего ты раньше не пришел? Я голоден. Я есть голод. Ребята, я есть голод. Я Грут, я голод. И я хочу кушать. Я хочу пиццу. Я хочу пиццу теперь. Ё-моё, эта игра заставляет меня хотеть есть пиццу. Ночь приближается. Да, верим всем силам. О, ура, фонарик. Сейчас металлолом надо челу сдать. Бандаж. С бандажем лечим мастерски. Тебя любим. Бежать пока можно. Ночь, голод, капец. Напали на меня все сразу. Да. Вкусно. Просто бомбезнище. Моя ложь, просто бомба. Лучше, вкуснее не бывает. Ты переродилась? Радио переродилось. Ну прикиньте. Как? Ты где? Как это где? Блин! Его убили! Мы идем.
Я иду, брат, и тебе никогда не покину, никогда не брошу. Ты выживешь. Ты будешь жить, несмотря ни на что. Ты мне должен 100. Так. Мистер Полька. Мистер Польша. Разобьтесь, поже, а то без вас мне как-то страшно. И сыкотно, и неуютно. Оп, оп. У меня патроны на это не были. Ну, радуйся. Опа. А! Камера упала. Тут замес жесткий происходит. Я сейчас умру. На меня Полька нападает. Полька меня предала. А я его любил. Помог ему. А он... Да, вы пока что побудете без камеры, потому что ну, сейчас у меня слишком много вещей происходит в игре. Так. О! Я живой. У меня есть револьвер, как вы, наверное, заметили. Да. Так, минус камера, кажись. Сейчас видео придется снимать. Что мешает? Опа, камеру лишь отправляю, ребята. Камеру, не спешите говорить и спрашивать, что я там делаю. Я камеру поправляю. Вот вам ответ. Сколько тут ягодок? Погодите, сейчас приду. Так, нам нужно больше топлива. Ну и что нам нужно? Найти ребенка какой-то весен. Кто там бродит? Опа, ух ты. На. Я тебя освободил, фея. Можешь улетать спокойно. Сейчас я у тебя цветы заберу. Это как будто Жужик за Майнкрафт сбежал и стал феей. Правда, привычка не изменилась. Он требует цветы, а рядом с ней ее же цветы, которые можно собрать. Ну, ребят, скажи мне, мы полагаем мастерские. Я же здесь сказал. Хоп. Хоп. Кому нужна еда? Еда. Кому нужна еда? У меня приближается ночь. И где? Где ребенок? Где ребенок? Где Бэби? Так, я... Оп, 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 оп. И... Все, 20. Прекрасно, уже стало. Не надо спасаться. За мной гонится воздух. За мной гонится воздух. Спасите. Воздух. Умные мысли 100 тысяч километров от меня. Теперь миллионов километров от меня. Это все умные мысли. Что с костром? Блин, гений. Пошел на экспедицию, а ничего не добыл. Мне нужна еда. Мне нужна еда. Че? Так, еда. Тебе нужна еда. Тебе нужно ничего. Это мягко говоря. Да ё-моё, где волчья шкура? И желательно, чтобы выпала шкура волка и шкура альфа-волка. Выпала шкура выпала, шкура. Серьезно? На! Страшный бобр. Страшный бобр. Сюда иди. Какой там страшный бобр? Это даже не бобр.
А вот волки что-то слишком страшно, они страшнее. Волки страшнее этого страшного оленя. Что логика, я хз. Ну, будем кушать. Я хочу пиццу. Да, я гадаю, что-то зло приближается сегодня ночью. Это... Да, что-то зло приближается сегодня ночью, бро. Я прям просто. Я пошел в экспедицию. Так, уже 4-й день, ребята. Все, с экспедиции наконец-то я вернусь. Родные мои. Что будет? Так, если я умру, то видео на этом закончится. Ведь все ленивые бубики. У них нет отличек. Я знаю это. Я знаю, что все ленивые бубики. Буки. Бубики. Буки. Опа, колодец. А в колодце у нас хоррор-игра. Ничего себе. Гениально. Радио в колодце. Радио в колодце. А по лесу я иду, тяпкой кролика гушу, на башке у меня горшок, а в кармане пирожок. Вот такой бесстрашный я, все пугаются меня. И бежим, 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 что есть мощь, просто, что есть мощь, бежим, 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 как будто без Алана Гонсаль, не помню. Все равно быстро. Потому что вот-вот и закончится день. Наступит ночь. И будет фильм, на который я не успею. Прям кино прям будет. Прям, да, прям кино. Ох, ё-моё, давай быстрее, я должен идти быстрее. Не иди. Если наступит ночь, я буду отбиваться от всех. Ночь самая страшная, ребята. Помните? Оп. Да он как строитель, не выживатель какой-то, ё-моё. Ебу. А все противоположное направление шел. Ишь, построили еще полку. Будь. Просто револьвер нашел. Ладно, ребята, над этим всем пока. Видео не хочу затягивать, потому что и будет еще миллион лет загружаться. Все вещи им выкладываю. Эти бесплатные. Эти бесплатно. А всем пока-пока.